Представьтесь, пожалуйста, Я Скалько Людмила Ивановна из города Черкасы. Я была в катастрофическом положении, в ужаснейшем. У меня была стенокардия, аритмия, высокое давление, сахарный диабет. Ступни ног я не чувствовала, уже, видимо, была диабетическая стопа. Я была в таком состоянии, что я не могла наклониться, посадить помидор. Я вставала на колени и там что-то делала, несмотря. И вот после этого лечения у меня прошел сахарный диабет, а приостановился. Упал сахар, но еще не до нормы. Но я только два курса приняла. Стенерокардия, аритмия, все это у меня прошло. Сон нормализовался. И за 20 лет я не болела гриппом. То есть выработался какой-то иммунитет. И вот как женщина сказала, и я скажу, хочется летать. Мне 75 лет, и я не верю, что я вот смогла приехать в Черкассу. Я не могла пройти два шага, задыхалась. Я чувствую себя прекрасно в таком возрасте.